Какой ночной костер. Мы хотим, чтобы вы и мы расслабились. Ну, если вы здесь расслабитесь, то ну ладно. И опять пахнет селедкой. Бонни, нельзя. В костер. Ты чё, будет жареная собака? Нам не нужна Миш, жареная собака. ну не надо много. Чё? Не надо. Это 3 палки. Иди сюда, Бонни. не видно. Иди сюда. Прекрасно. Мгм. Ну, прям чудесно. Конечно, я спать хочу. Да, и дождик пошел. Ну, небольшой. Ничего страшного, если уж нашего костра есть, по сути.